Всем привет, дорогие друзья! Сейчас расскажу, как меняется подушка. Легко и просто это все делать. Вот, заехал на техстанцию, спросил, они говорят 500 рублей менять подушку. Подушку заднюю, подушку коробки. Вот смотрите, мне коробка подергивалась на первой скорости. Так газ даю, резко сбрасываю, она аж подпрыгивает, как будто бьет. Вот, короче, подушка мертвая вообще. Так что сейчас покажу вам, как меняется подушка. Вот какая должна быть. Видите, какая стала. Вот болты сразу попшикал. Сейчас начну откручивать. Здесь два болта, как видите, и вот здесь. Вот. Думаю, мотор надо будет поддомкратить, наверное. Я сам делаю первый раз. Так что лучше подушки проверять, сразу делать, потому что потом из-за этих подушек потом вся ходовка, короче, поняли, что с ней будет. Пойдет кое-куда. Так что вот так вот все легко меняется, смотрите. Мне еще здесь датчик задней скорости, подтекает масло коробки. Вот она на коробке сбоку. Не знаю, как показать вам. Видно будет, не будет. Так что ее тоже надо будет поменять. На техстанции 500 рублей за это попросили. 4 болта открутить, вкрутить. Так что можете сами, если есть яма, или попросите, как я попросил. Вот он, этот датчик задней скорости. Вот она. Его надо еще менять. Так что за замену попросили 500 рублей. Сама она стоит 420 рублей. Все, чем смог, помог. Вот. Так что будете знать, если на первой скорости даете газу, потом резко сбрасываете, и удар какой-то происходит. Чувствуете, что тык, бьет что-то. Резко сбрасываете, и тык, бьет. Это значит, задняя подушка уже все, хана ей. Так что всем удачи. Ставьте лайки. Спрашивайте. Буду машину эту восстанавливать, буду вам все показывать, как восстанавливается и т.д. и т.п. Еще заметил, что у меня с глушителя, там глушитель мокрый, там масло или тосол. Надо это тоже проверить, посмотреть, что там. Догонялся я, походу. Топил и дотопился. Надеюсь, ничего критичного не будет. Ну все, всем удачи, пока. Отсняли за пару минут его вообще. Легко болты открутились. Вот она вся мертвая подушка задняя коробки. Снимается легко, быстро, если болты не закипевшие. Вот. Там на 19 и на 15 у меня ключи. Вот снял я его. Вот все легко и просто, чтобы вы знали. Подняли, заехали, разобрали и все. Даже можно без ямы это все делать. Вот так вот. Видите, у меня заварено здесь. Уже трещина была или что. Ну все, пока всем.